Всем привет, друзья! Собрал вас в своей импровизированной студии, мастерской, по очень интересному вопросу. Обзор у нас сегодня с вами болгарочки аккумуляторной, который приобрел в личное пользование. Немножко из предыстории. Впереди сезон, лето. Есть у меня старый автомобильчик, я как-то в своих роликах его показывал. Это BMW E30 87 года, такая старушка. И есть у меня задача, хочу все-таки этим летом заняться ее внешкой. Как бы она на ходу, все, да, там есть вопросы по технической части, конечно, но в первую очередь мне нужно там заняться ее внешкой, поскольку я хочу ее ставить на учет, но в том состоянии, в котором она есть, это сделать невозможно. Предыдущий владелец пытался сделать из нее там корчи, что подобное. Из стекловолокна сделаны всевозможные юбки, пороги, всякая ерунда. И вот я хочу в этом году все-таки до этого добраться. Хочу все это срезать, максимально посмотреть, в каком состоянии там пороги. Потом это все зашлифовать, подшпаклевать и покрасить. Ну, буду все это делать своими силами, насколько это возможно. Именно в большей степени для того, чтобы ее можно было зарегистрировать нормально. А дальше уже буду разбираться, захочу я восстанавливать ее, нет, поскольку все-таки это финансово, как бы, конечно, очень напряжно. Крутой автомобильчик, кайфую от него, но... И вот для этого я сейчас собираю себе инструмент. Как бы у меня много всевозможных инструментов, шуруповерт и тому подобное, но в основном болгарки, но это сетевое. Я хочу все это буду, ну, вернее, не хочу, а буду заниматься этим в гараже, именно в товариществе. Там у меня не проведен свет к гаражу. Поэтому, ну, потому что пыльные работы, много грязи будет, не хочу это делать дома у родителей, поскольку, ну, я там просто загажу всю территорию. И поэтому собираю аккумуляторный инструмент. Есть у меня там уже шуруповерт, естественно, гайковерт, вот недавно у меня появился, показывал вам. И сейчас решил приобрести болгарочку. Рассматривал специально что-то бюджетное, как бы убить двух зайцев и сэкономить, и показать вам, как работает самый, грубо говоря, бюджетный инструмент с маркетплейсов. Данная болгарка обошлась мне с ВВБ кошельком, брал на ВВБ, обошлась на меня 3800, если без ВВБ там чуть ну, без кошелька чуть подороже. Ну, ссылку оставлять не буду, скину артикул в комментарии. Если кому-то надо, найдете, выбьете артикул, найдете, посмотрите. Сейчас давайте сделаем обзорчик, расскажу, почему выбор пал именно на нее. Ну, во-первых, подкупила, естественно, цена, поскольку за 3800 взять болгарку в полном комплекте, это, ну, это очень выгодно, поскольку я вот долго мониторил на Алиэкспрессе, вот была недавно распродажа, я там добавил себе кучу инструментов в корзину, там есть, не знаю, как он, не помню, как называется, синего цвета, типа закос под макиту, что ли, уже не помню, как там эти названия, на букву А, по-моему, как-то. Накидал себя в корзину, но там началось, там один товар не доставляется в Россию, другой там нужно ждать 3 месяца, и в итоге я что-то психанул, не стал брать этот комплект. Там было что-то около 3, по-моему, с одним аккумулятором, 4 и зарядкой в виде такого блока питания, знаете, как от ноутбука. 2800, что ли, 2700, ну, около 3 она получалась. Ну, просто в коробке. Здесь же я зашел, посмотрел, вот 3800, кейс пластиковый, да, с защелочками. Да, пластик там не сильно мощный, как бы надежный, но, в принципе, абсолютно нормальный. Кейсик с ручкой, удобное хранение, с клипсами. За эти деньги у нас есть. Что у нас здесь встречает? Обычная стандартная китайская инструкция. Здесь есть плюшки от продавца. Положили вот такие вот перчаточки, правда, размер у них, конечно, это, знаете, наверное, на огромную китайскую руку. На нашу среднюю с трудом, конечно, они налазят. Ну, отдам малому, он на труды будет ходить. Как раз детские перчатки, вот реально фиг найдешь в магазинах, а вот пойдут малому. Круг сразу есть в комплекте, что немаловажно. Спасибо продавцу. Можете даже, да, там, не отходя от кассы, там, выйти где-нибудь потестировать. Диск сразу есть в комплекте. Болгарка у нас идет 125 мм, бесщеточная, аккумуляторная. Поставляется в комплекте с двумя 4-амперными аккумуляторами, что немаловажно. Аккумулятора 2, это очень круто. Это была один из немаловажных факторов при выборе, чтобы была более автономность, ну, больше автономность в работе, поскольку, говорю, буду работать без электричества. Аккумуляторы зарядил, и 2 аккумулятора полноценно есть для работы. И зарядная станция меня здесь подкупила, поскольку здесь не какой-то там блок штекерный, какая-то непонятная ерундовина, а полноценная зарядная станция на 1,5 ампера с индикацией заряда.
По пластику, ну, в принципе, довольно нормально все сделано. Не вижу ничего там сильно там торчащего. Все нормальный, хороший пластик. Нормальные штекеры, все дела. Обычная стандартная зарядка. Аккумуляторы. Аккумуляторы, кстати, такие увесистые прям. Бывает, берешь такую аккумулятор, 4, 5, и она просто как пушинка весит, как некоторые двойки, если не легче. Здесь полноценные такие увесистые аккумуляторы. Здесь у нас есть реально 21 вольт. Я думаю, мы сейчас с вами раскрутим, посмотрим, сколько там баночек. Я думаю, аккумуляторы, конечно, простейшие внутри. Ну, самые простые банки стоят. Но, опять же, хорошая емкость, полноценные, надежные аккумы. Их 2. Есть возможность заряжать через штекер. Есть именно вот от нашей станции. Все таким образом вставляется. Кнопка фиксации. Все работает. Дальше. Ну, стандартный кожух. Но, опять же, хороший металл, он не гнется. Я вам как-то показывал, бывают кожухи на дешевых болгарках, которые просто вот так можно пальцами согнуть, как пластилин. Здесь все с этим четко. Хорошие шайбы, толстые. Бывает, кладут тоже шайбы непонятные, там как будто просто из фольги. Здесь хорошие толстые шайбы. Ключик. Ключи, кстати, нормальной длины. Бывает, сейчас кладут вот такие вот карапульки, которые ну, неудобно просто держать. Есть сразу прорезь, можно зацепить там, куда-то повесить. Ну, обычно хороший ключик, нормальный. Как бы, не, просто почему я удивляюсь, потому что ценник вообще реально, блин, смешной, но очень крутой комплект за эти деньги. Рукоятка, ну, рукоятка такая простенькая, мягенькая. Ну, рукоятка, конечно, такая, ну, обычная, дешевая. Так, ну все, сама болгарка. Болгарочка у нас выглядит таким образом. Оранжевый цвет, без каких-то надписей, брендов и тому подобное. Ну, я называю обычно no name. Даже характеристики не указаны. Ну, в основном это идет у нас, ну, мы знаем, что это 21 вольт. Обороты, ну, стандартные обороты для аккумуляторных болгарок это около 8,5 тысяч. Есть у нас индикация заряда на корпусе и регулировка оборотов, что немаловажно. 3 степени регулировки оборотов. Кнопка включения находится на корпусе, она у нас именно удерживаемая, то есть мы нажали, ну, в принципе, работает все четенько, приятно. Нажали, болгарка работает, отпустили, соответственно, она выключилась. Многим это даже более комфортно, нежели вот этот, да, включатель, поскольку ну, многие считают, что это более безопасно. Как бы, на мой взгляд, в принципе, тоже да, достаточно удобно. Редуктор можно повернуть в любое положение, под удобство ну, для вас, грубо говоря, как вам удобно болгарку удерживать в таком положении, либо вот так. Редуктор поворачивается спокойно, можно его развернуть. Есть кнопка блокировки во включенном состоянии, то есть если вы не хотите держать постоянно кнопку, вы можете ее зафиксировать и там держать болгарку каким-то таким образом, либо еще как-то. Как бы есть кнопка фиксации. Редуктор алюминиевый, да, не сильно толстый, конечно. Ну, в принципе, стандартный для таких бюджетных болгарок. Ну, опять же, на аккумуляторные болгарки нет такой большой нагрузки. Они, в принципе, особенно бюджетные берутся для каких-то таких не сильно тяжелых, интенсивных работ. Поэтому, ну, я думаю, спокойно он выживет, справится. Сейчас посмотрим, залезем, что у нас там с редуктором. Давайте вставим аккумулятор. Все, есть надписи «Бесщетка». Вот так это выглядит в снаряженном, грубо говоря, состоянии. Давайте, наверное, может, кожух еще оденем. Так, оденем кожух. Давайте, используемся отверточкой макитовской. Стоит у меня ЕГЭ Шурик. Кстати, жду на него. Мотор наконец-то нашел на Авито. Думаю, будет ролик. Попробуем его восстановить. Очень крутой шурик. Много аккумов у меня на него. Аж 4, по-моему. И все, стоит без дела уже несколько лет. Не мог найти мотор. Сначала хотел купить новый. Были они в продаже. Что-то там около 1200 рублей. Что меня жаба душила. Думаю, найду другую. Я заказывал с Озона, по-моему, интерсколовский. Думал, подойдет. Не подошел по шестерням. Потом эти моторы стали стоить 3700, и я понял, что такая цена меня явно не устраивает. Сейчас вот нашел на Авито за 900 рублей. Ну, по-моему, бэушный такой слегка, но будем пробовать, может, оживим. Да ладно, кстати, у них цветовая палитра такая, примерно схожая, да? Вот так это выглядит с кожухом.
Ну, такая довольно-таки получается удобно лежит в руке болгарка. Здесь эти части прорезинены с обоих сторон. Ну, удобно. Плавный пуск. Работает, в принципе, ну, стандартно для бесщеточной болгарки. Никаких таких подозрительных, неприятных шумов нет. Все четенько. Индикация заряда у нас на корпусе. Видим, аккумулятор сейчас заряжен на 100%. И вот кнопка регулировки именно оборотов. Первое. Не знаю, все четенько работает. Приятно. Никаких вопросов нет. Будет второй ролик, я обязательно покажу вам ее в работе. Я заберу ее туда к родителям. Порежем с вами металл, пошлифуем. Как раз на тачке покажу, что я там буду делать. Покажу, как она там в шлифовке, врезке и тому подобное. Обязательно тесты у нас будут в следующем видео. Просто не удержался, забрал ее сегодня с ВБ и решил вам показать. Пока только приятные ощущения от комплектации, от качества исполнения. Я, честно, ожидал прям, что будет сильно хуже. Но пока прям радует. Хорошо сделанная болгарочка. Ничего такого подозрительных каких-то моментов я не заметил. Хорошие аккумуляторы. Конечно, вы потестите их емкость. У меня есть приборчик, но он у меня идет, по-моему, до 9 банок. А здесь больше банок стоит в вакууме. Поэтому, наверное, не получится затестить именно на емкость. Ну, посмотрим, как они себя в работе покажут, да, сколько они будут выдерживать там порезки, по шлифовке. Это я вам все обязательно покажу. Давайте, наверное, доберемся до редуктора и потом глянем еще аккум. Как он у нас выглядит. Так, это мы уберем. Давайте сначала редуктор посмотрим. Я думаю, там все стандартно. Металлические шестерни. Втулка. Что за этот ценник подшипник, я думаю, там точно никто не ставил. Но это было бы уже слишком круто. Нормальные винты. Как бы чего-то прям жестко дешманского я тут не наблюдаю. Понятно, что главный показатель всего этого это время использования, да, в работе. Так выглядит редуктор. Смазочка присутствует, в принципе, в нормальном количестве, но я бы, наверное, чуть поддобавил. Ну да, смазки я бы немножко добавил. Плюс рекомендую всем приобретите, да, для себя смазку для редукторов болгарок, если вы покупаете такие бюджетные инструменты. В принципе, все выглядит нормально. Шестерни металлические, все как бы хорошо. Вот она наша втулочка. Единственное, повторюсь, купите тюбик смазки, добавьте сюда смазочки, немножко можно поднабить. И обязательно смажьте вот это место, втулку, да, вот этот вал, втулочку обязательно промазывайте вот здесь внутри. Поскольку туда сразу смазка не попадает и может там при первом использовании, особенно если это будет сразу какая-то интенсивная работа, может прикипеть втулка к этому валу и заклинить редуктор. Поэтому обязательно при первом использовании, особенно такие бюджетные инструменты, разбирайте, все хорошо просматривайте смазку, размажьте ее, нанесите на втулочку, чтобы образовалась там пленочка и все было четко. Тут, в принципе, все нормально, круто, никаких вопросов как бы здесь нет. Дальше. Давайте посмотрим аккумчик.
Здесь у нас уже торекс идет 10. Так, по аккумчику. Ну, стандартная плата. Банок у нас здесь, говорю, 10. Обычные серые банки. Есть проложка, в принципе, все проклеено этой вот бумагой изолирующей. Термодатчика, конечно, не вижу. Скорее всего, его нет. Ну, в принципе, и не мудрено. Так, в принципе, все стандартно. Обычные банки, 10 штук. На 2,5 ампер-часа. Ну, обычные банки. Корпуса, в принципе, такие довольно жесткие. Ну, повторюсь, то мы с вами все протестируем, посмотрим. Так, пока только положительные впечатления. Так, не той стороной, да, я поставил. Ну, все, вот так все закрывается. Потестим, посмотрим. Так, пока, говорю, за эти деньги вообще шикарная комплектация. Качество как бы нормальное. Как бы я наблюдаю подобные вещи значительно дороже. Повторюсь, ну, то, что было у меня под рукой, это минимум на 2000 дороже. Все, ребят, спасибо большое всем, кто смотрел. Оставайтесь на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, задавайте любые вопросы. Обзорчик по использованию будет обязательно, думаю, в ближайшем времени. Постараюсь, раз есть у меня там скопился еще материал на обзорчике, хочу доснять. И как раз съездим с вами, попробуем поработать болгарочкой. Все, всем пока-пока, до новых встреч.